Привлекать туристов, укреплять позицию страны на туристическом рынке, отражать душу и культурный код народа. Именно таким должен быть туристический бренд республики. Поэтому и создать его непросто. Необходимы консультации и беседы с профессионалами. Этой теме посвящена встреча представителей Министерства туризма Абхазии во главе с министром Астамуром Логуа с нижегородскими экспертами в области брендинга. На первую часть мероприятия приглашены представители абхазской интеллигенции. У каждого из них есть возможность рассказать о своем видении туристического бренда Абхазии. В первую очередь главным брендом должно быть сохранение нашей культуры. А кто сохраняет нашу культуру? Люди культуры, которые сохраняют символы, традиции, изучают. Работа над созданием туристического бренда началась с подписания в сентябре текущего года меморандума о сотрудничестве в турсфере между Министерством туризма и промыслов Нижегородской области и Минтуризма Абхазии. В рамках проекта нижегородская сторона оказывает содействие и экспертную поддержку. Мы договаривались о том, что специалисты в области развития бренда, продвижения страны нашей приедут и поддержат нашу страну, проведут курс семинаров, выявят точки, скажем так, роста, идеологические вещи, как мы себя хотим позиционировать, какую страну мы хотим строить, какой туризм развивать в Абхазии, какие есть, скажем так, еще не выявленные, интересные идеи, как можно презентовать нашу страну в целом в мире. И по этой причине вот сегодня у нас находится команда, которая в свое время, хочется отметить, что из абсолютно не туристического города Нижний Новгород и Нижегородской области сделала так, что сегодня Нижегородскую область и город Нижний Новгород посещает 4,7 миллиона туристов. И мы хотим то, что хранится в народе, хранится в его душе, хотим это заложить основу того, что называется туристический бренд. То есть, в конце концов, конечно, мы понимаем, что у страны есть уникальный климат, уникальная позиция географическая, есть море, есть горы. Но в конце концов люди приезжают к людям. То есть, что есть сегодняшние абхазы, про что они, кто они, чем они живут, какой образ мировосприятия у них, какие у них ценности, как они видят свой успех, то есть как они проявляют какие-то этические основы своего воспитания, своей культуры. Это все в конечном итоге и складывается то восприятие, тот опыт, который приезжие будут здесь получать. На вторую часть мероприятия были приглашены представители туристического бизнеса, у каждого из которых также была возможность высказать свое мнение о том, каким они видят туристический бренд своей страны. Отдельную часть во время обсуждения посвятили морально-этическому кодексу абхазов Апсуара. Апсуара – это абхазство, все, что касается этики, этикету абхазского внутри, там, не без этого. Там и философия, там и культура, там и религия, там и, прежде всего язык. И мы начинаем уже разбираться, где-то там находят китайскую философию, кто-то находит, может быть, кто-то может сказать, что это общекавказское, но не совсем, а тоже так. Это уже становится не только объектом изучения, но объектом еще интереса. Сегодня пришли к этапу принятия и разработки бренда Абхазии. Мое мнение, что оно должно отражать культурный код Абхазии, а безусловно культурным кодом Абхазии является Апсуара. И, наверное, с целью продвижения туристического рынка это должно быть долголетие. И вот в сочетании оно должно отражать суть народа, близость моря и гор, чего нет во многих известных курортах мира, а это здесь буквально рядышком от пляжа до снега 50-60 километров. И полчаса, и ты, соответственно, меняешь климатическую зону, меняешь обстановку вокруг себя. Бренд должен отражать ценности, атмосферу и особенности страны, быть привлекательным для разных сегментов аудитории. Это единогласное мнение участников встречи. Несомненно, совместными усилиями им удастся создать его уникальным и запоминающимся. Гугут Савардания, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.